новый, ультрановый продукт UBQT Networks N5. Данный проект интересен тем, что он впервые в мире в данном форм-факторе, небольшом, компактном, работает на N-стандарте, на частоте 5 ГГц. Данное оборудование имеет встроенную антенну с усилением 16 dBi и дает возможность строить линки, точки-точки, либо на базовой станции Rocket M5 в режиме N со скоростью порядка 50 мегабит в секунду. Это реальная пропускная способность данного оборудования. Это оборудование интересно как и маленьким, так и большим крупным провайдерам, поскольку оно позволяет строить качественные и надежные линки. Что мы имеем в комплекте данного оборудования? NanoStation на наностейшн M5. Комплект питания Power of Ethernet. Комплект хомутов для крепления к мачте. Эквипотенционный наностейшн M5 имеет немного видоизмененную форму в сравнении с наностейшн 5 предыдущего поколения. Имеет более удобную защитную крышку, которая закрывает панель э, разъемов и контактов. Очень удобно в снятии. Интересна данная точка тем, что на панели есть уже не один выход Ethernet, а два. По одному Ethernet порту э, под названием Main подается питание через поверов Ethernet, есть сигнал, соответственно, либо интернет, либо компьютерный сигнал. А в другой взрывной порт мы можем подключить другое устройство, к примеру, IP-видеокамеру или какой-то там датчик. С помощью этой точки очень удобно, например, подключать видеокамеры или видеонаблюдение. Можно передавать с хорошей большой скоростью и очень быстрой передачей данных. То есть как бы, пинг, и качество сигнала будет очень на высоком уровне. И, соответственно, есть кнопочка Reset для возврата эту точку в заводскую установку.